Ну что, паскуда? Гнездо гнильцов. Нужно его уничтожить. Вход в нору Накеров.
дно! И снова, сука. Если у меня сын родится, назову Кера. У меня жопа сгниет, если... Я седой тоже вид, будто вчера все больше. Ну, с чем пришел? Я передал Тамаре твой подарок. И что она? Выбросила куклу. Не этого ты, наверное, хотел. Выбросила? Боги. Я надеялся, она... Все-таки... А что, Анна? Я пока не узнал ничего определенного, но надеюсь скоро узнать. Тогда что ты тут делаешь? Ищи ее! Прощай. Я в стаканчик. Давно уже добычу поделили. Прошу, умоляю. По крайней мере, я бы прошу, так сделал. Умоляю. А ты сиди тихо. Силы на казнь прибереги. А вы чего тут крутитесь? Кровавый барон о вас знает? Я готов. А! Глядите, кто у нас тут? Начнем. Ну, давай. Подходи. Схватка. Объявляю всем и каждому, что ведьмак победил сержанта и стал чемпионом Велена. Если тебе мало, езжай в Новиград или на Скеллиге. Там бойцов не счесть. И наказание меня будет такой компанией. Ачи! Хвороба какая. Тебе здесь делать нечего. А
твоем. Ребята говорили, что есть в одной деревне девка, с которой за еду покувыркаться можно. Да не какая-нибудь старая бабища, у которой зубов нет. Молоденькая, гибкая, коса по самую задницу. Мой старик не сидел все время в корчме. Кажись, у меня часы. Идете со мной, корешки собирать. У меня теперь на уме что другое. Неплохая работа, моему любви. Оно, конечно, не худшее. Покажи. Будь здоров. Что у его свиней корм отбирает. Как же, будешь состязаться или нет? Я хочу записаться. Да не нужно ничего писать. Мое почтение, Седой. Так с кем ты хочешь гоняться? Пойдем, Ганс, посмотрим. Я полжизни провел на коне, а вторую половину на пони. Меня не обскачешь. Ну, выкладывайте ставки. И поехали. По коням. Пошли! Быстрей, драчка, быстрее! Я тебе яблочко дам! Жаль, что ушла. Хорошая была девушка. Супер, ведьмак. Помогите, старый женщина. Все. Славно. Видать, ты не только в чудищах разбираешь. Как же, будешь... Я хочу записать. Да не нужно ничего. Мое почтение. Так с кем ты хочешь гоняться? В этот раз я прокачусь с Черным Богданом. Это правда. Прокатишься. Ну, выкладывайте ставки и поехали.
Придержи. Славно, славно. Видать, ты не только в чудищах разбираешься, но и в лошадях. Вот твое золото. А как придет охота снова погоняться, ты приходи. Грехи наказали меня боги такой компании. У тебя неприятности с каким-нибудь чудовищем? С духом. Можешь рассказать больше? Понимаете, является мне во сне Ячемир. Мой муж, значит, который на войне погиб. Стоит у изголовья и причитает, мол, столько лет в разлуке, так на том свете грустно. Иди же ко мне. Я говорю, приду, Ячемирушка, приду. Только как меня боги призовут, не раньше. А он на это, так хотя бы принеси на могилу обручальное колечко. Легче будет ждать. А я бы и принесла, только через лес идти боязно. Так я и подумала, что, может, вы... Я с удовольствием помогу. Где твой Ячемир похоронен? А, на таком маленьком кладбище, недалеко от наших сучьев. В могиле под старым деревом. Возьмите-ка вот колечко обручальное. А как закончите, приходите ко мне за наградой. Живу я в хате посреди деревни с моей внучкой Лесей. Куда она делась? Странно.